Два рисунка на позвонах. Слава тебе, Господи, слава тебе, Господи. И второй рисунок. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Значит, первый рисунок «Слава тебе, Господи», а второй рисунок «Господи, помилуй». И так можно звонить и читать молитву. Слава тебе, Господи, слава тебе, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Спасибо за внимание. С вами был Сергей Медведев.